Где ключ-то? Наоборот, не. Разве? Ну, он сейчас в землю упрется и все. Блядь, рука еще болит, сука. В смысле, наоборот, так что ли? Нет, вот так, чтобы... А, вот так? Да нет, и так. Хуёв, когда рука-то одна, блядь. Не работает добро. Ну, я их затягивал, да. А слушай, а зачем ты это открываешь? Ты средний открываешь? В смысле средний? Ну, ты средний, центральный отворачиваешь, Да. да? А какой же, блядь? Не, ну там есть типа этими, там 4, там 5 болтов-то ёпта. Ну, красный еще, колпачками. Ну да, под колпачками. Я их не да. трогаю. Ну да, ты поставь поудобнее какую-нибудь, чтобы зацепить поудобнее. Мне кажется, да, вот так вот как-нибудь. Да и ты его, наверное, одной рукой не сорвешь. Ты его вот так рывками, дик-дик-дик-дик-дик потихоньку. Да, и вот так надо. Хуя себе. Затянулось. Можно, значит, молоточком взять, Стой, чуть-чуть стой, постучать стой. его. Стой. Сейчас, подожди. Ну, ровно держать, блядь. Нихуя себе. Охуеть. Так, нахуй. Молоточек, значит, надо взять. Мень. Стой. Ты смотри, я тут сейчас это сорвешь все нахуй. Кого? Ну, она, видишь, Но нихуя. я тебе говорю, надо и молоточком. Да молоточком хуя. Ну знает. я открывал уже так же. ёпта. Ебануться, блядь. На машине так, блядь, не затягиваться, нахуй. Ебануться, блядь. Вот это затянутко нахуй так затягиваешь, блядь. Я? Да. Потому что я его затягивал. Вот ты говоришь, я тянул, блядь. Когда? Ты сейчас сказал. Хуя себе. Это затянуло, блядь. Ну, он уже сейчас легко должен пойти. Нихуя. Ходит не по резьбе, что завернутый, блядь. Как же? Туго, блядь, Как же его не по резьбе завернешь-то? Так, ну, Хуй, а? может быть, донкратом тебе? Да сейчас. Не бойся, блядь. Да мне что бояться? Ну, всё. Протаскуй его. Прям до пола, да. Тащи его. Ниже, прям, да, вот так прям до пола. Поднялся? Конечно.
Блядь, как А его крутануть, если смазать какой-то... надо, блядь. Закручивать надо смазать. Он сухой, ёпта. И это из-за этого так? Конечно, блядь. Но зато не откручиваться. И как сниматься? Хрен их знает. А они в нем подшипники, наверное. У него, наверное, блядь. Бля, подожди, давай. А, мы сейчас не крутим, блядь. Надо полностью ее поднимать, да, чтобы нам покрутить, включить ее. А как ты не подымешь полностью? Ты что? Почему? Передок у нее ведущий-то. Зачем он туда подложить бруски? У него передок ведущий. И что? Полностью задрать, чтобы колеса висели. Ёп. Он не будет задними крутить, у него передок, говорю, ведущий задний крутится, блядь, просто вот так, ёптать. От инерции. Не понял, что ли, опять? Мини. Чё? Не понял, что ли? Задняя ТНР. Не, ну нам можно проверить, крутануть сейчас, да? А ты, ну, если мы сейчас ее поднимем, мы включим вот эти, будет только передок. Сейчас она не крутится, что ли? Вот это вот. Нет, он за счет подшипника просто по инерции крутится, ёптать. Ты опять не понял, что ли? Ну понял, как же здесь подшипники. Ну да, он просто по инерции А. крутится, у него нет ведущего, вот Не, ничего. вообще просто посмотри. Стой, сейчас. Бля, здесь там нет этой шпильки. Не знаю. Не, а как же она должна как вставлять? Нет. Ну, вообще-то там нет сильного этого, он же накатом крутится, может быть. Боком вставляешь. Боком? Я говорю, темно, блядь, не видать ничего. Нет, значит, может, что-то есть. Да нет. Бля, подожди. А, о. Здесь, сука. Есть? Там как втулка, блядь. Бля, почему он до конца у нас не залез? Или он так должен? Не, а потому что ты, наверное, просто будешь подтягивать, и он сядет туда до края. Да не, он не сел, видать, не сел. Дай-ка фонарик сюда на свой. Нами. Да я руль открою. Ни хрена он не сел. Нет, не сел, блядь. Да его, видать, он выпирает здорово. Да. А нет, значит, там есть, наверное, что-то такое. Бля, там внутри что-то вылазит в колесе. Ну, сейчас посмотришь, что. Может, там все рассыпалось, вот это. Может быть. Вот этот подшипник, может, рассыпался весь. Уже хер снимешь. На, смотри, внутри что-то. Там что-то торчит, блядь. Неровно. Ложим. Ну, видишь? Не понял, так ну и боком там что-то. Ну да. Там вообще боком ты его не запихаешь. Видишь, что Ну, там такое ощущение, как будто... Я не понял, что. Подожди, нам вот эти болты надо отвернуть. Тогда мы увидим, что там. Вот. Что мы голову ебем. Да нет, мы не увидим все равно. Как не увидим? Сейчас там здесь. А, это, наверное, между ними это стоит. Между ними вот это вот стоит прокладка. Вот между вот этим и вот этим, наверное, может она это. Ну давай разберем, а так мы ничего не сделаем. Вот эти снимать, Ну да. отворачивать. Ну да. Бля. А как? А их отверточка иметь. Где отвертка? А, вот. Можно попробовать. Не, это без толку все. Она такая, она с собой сторон шестигранник. Не, ну ты сделай вот отсюда, вот здесь проще. Да, вот так. Вот. Вон туда и ставь.
И еще сразу легче это разворачивать. Не давит оно. Я один раз тоже забыл вот так вот спустить. Блин, что не пойму, давит, блин. А потом его, оказывается, вот не спустил, спускать надо. Когда вот эту разбираешь напополам, он же напополам разбирается. Нет, он с той стороны, наверное, ломается. А это подшипник. Наверное. Подшипник. Вырву шайбу. А еще не все, я думаю, что все. Слушай, вот так их можно понять, сейчас будет мыть? Чё? Вот так потрогай, вот так тык-тык-тык подшипники разбито. И мне. Как потом? Ну, пальцем вот так Здесь тык-тык. куда? Ну, вот сейчас вынешь, например, вот так его тык-тык-тык-тык, там пошатать. Вот он. Блять, месяца ступится. А, ну я что-то меняться должен. Не, он меняться почему? Че? Хую. А они здесь оба стоят, да? Они два здесь, да? Ну, два Да. подшипника, а? Да. А они вот в одной. Вот эта хуйня вот там что-то бегает, ходит. Вот. Подшип, вот. Ну как? О, хрустит. Вообще говорят, родные подшипники, открыть их, смазки сюда набить, и, говорит, они еще ходить будут. Что, Маш, ну какая разница, те же сам подшипник. Слушай, ну а если это, к этим заехать? Кому? Отдать им? Кому? Ну, вот этим. Может, они смажут их, как там, что? Посмотрят, пиздец или не пиздец. А это вот нормально ходит. Да? Ну, значит, вот это, Ну, да? тоже начинает. Вот, чуть-чуть. Может, из-за этого. А это вот. Ну, в общем, вот это у меня хорошо. Конечно, да. То есть пизда подшипник. Да. Вот. Ну ты что, на, сам сейчас по пальцам поймешь. Свети сюда. Слышал? Это пизда. Смазки нет. Смазки нет. Все, Так он и смазки нет, он и... И это как? Ну, это вообще легко ходит. Вот. Там и пизда подшипник приходит. А это... А он не том, что смазки нет, он такое ощущение, как будто он вообще рассыпался. Там что ли стерлись эти. Не, ну бывает смазки нет. Ну, он как будто там задевает прям. Ну, в общем, ну, а это без толку ставить. Конечно, без. Так, нам надо сейчас, значит, наверное, что-то сделать с ними. Знаешь, что нам сделать надо? Чтобы нам донкрат убрать. Иначе я могу под донкрат задеть. Упадет все. Ну, на кирпичи, что ли, поставить где-то что-то как-то. На кирпичи или что ли. Чтобы мне не Ты мешать. понял? Чё? Понял смысл? Да ну да, что ж я не понял. Так, кирпичи, блядь. Подожди, выезжай, да, я нахуй пойду. Будет держаться? Да будет к нам нахуй. Ну, она на раме будет? Еще надо, правда. Да нет, что, смотри, чтобы пластик только не раскололся. На пластик не сядет? Не, Ну, если не сядет, хрен с ним, что тебе низко будет, не будет. блядь. Он подсядет. Ой, шуба не получится убрать, это ниже надо опускать, блядь. Кого убрать не получится. Донкрат, А он блядь. низко опускается. Убери его в уши, он еще опустится. Ну, вот это что? Да. А то я за донкрат, не дай бог, задену, блин. И она. Ну, в общем, вот эта штука с подшипниками. Один подшипник. Вот этот крутится отлично. Прям легко крутится. А вот с этой стороны их здесь два. Вот он. Ни хрена не крутится, в общем. Даже не прокручиваться. Просто туда-сюда. В общем, хана ему, скорее всего, или смазать надо, или заменить.
В общем, Минька вот свозил в ремонтную мастерскую и заменил оба подшипника. Вон там набил селидольчика посередине них. По 100 рублей эти подшипники он купил в магазине. Как долго будут ходить, конечно, не знаю. Но посмотрим. Сейчас будем ставить. Ну, ты видишь, как мы с тобой аккуратно на кирпичи это поставили. Да? Так и не проходит, что ли? А ты ее потянул, что ли? Да хуй её знает. Ни с того ни с сего начала болеть. Да. Ну, блядь, вот мало, таскай на ней. А сейчас не таскаешь? Нет, это, блядь. Хуеть, что он полностью хороший. Минь, может сперва здесь собрать на месте? Ну да, Как мы его разбирали? как в тот раз, как вчера. Так. Подожди. Вот я телефон положу. Как она, блядь, я уже забыл. Да я Вот так что? Ну да. Нет, ну не так. Нет. Вот так. А больше как? Все. Не, а как же она, это болт приворачивался? Вот с этой стороны. Не, а куда он ворачивается? Вот здесь резьбы нет. А, он, наверное, просто эту, а это просто одеваться, что ли? Блядь, что это там? Замок, что ли? Просто одеваться, наверное, и все. На болты, да? Подожди. Она ворачивается сюда. Ну просто, наверное, да, она одеваться и все. Стойка. Она, наверное, вот здесь только приворачивается. Да. Вот этим приворачивается. А это центральный сюда. Правильно? Не, ну сюда-то понятно. Я имею в виду вот это как держится, вот эта железка. Она просто... Ну так же ты ее не поставишь. Нет, как держится, говорю, не как стоит, ё-моё. Я понял. Я говорю, здесь-то нет этих вот резьбы-то. Значит, она просто вот это приворачивается, это одевается, и она за счет вот центрального, наверное, и держится потом, да? Да ее можно вынуть пока нахрен. Почему? А потому что она не привернется сейчас никак. Почему это она не привернута? А ты с той стороны приворачивай, потому что их... Не понял. Вот отсюда приворачивается. Смотри. Сейчас упадет, Мень. А, Вылетел. блядь. А как тогда, блядь? Ну, подержи вот рукой, вот так вот наживи, давай, я подержу. Что ты? Вот, держи вот здесь, вот так наживи, вот. Тут я не вижу, что там как дырки совпали, не совпали. Там крутануть, да, ты посмотри, что дырки, видать, было, чтобы они совпали. Вот. Вот и все. Совпали, блядь. Не получается. Где ключ, Мень? Ключ вон. Где он, блядь? Где он? Вот ёбаный в рот? Ну да. Как-то вот так он и был. Да все опять. Колпачки Так. оденем. Так, так. Ну и что? Дальше. Хорошо. Ну да, как еще. Хочешь, качать может будет? Нету. А он сейчас здесь раздаст. Мы его потом нормально не поставим. То есть его надо сперва поставить, наверное. Он сейчас будет раздавать вот это. Блин. Чё? Как вы, блядь? А ты эту сперва одень. И она же там не одевается, да. Эту? Тут еще надо попасть, блядь.
Слушай, а правда, как же она вставляться? Она так, что ли, стояла? Она не так, наверное, мини, ё-моё, Блядь, бля. нам ее вставить и перевернуть надо. Да, неправильно. Я же тебе говорил, блядь, ты... Бля, неправильно вставил. Ё-моё. Бля, говорю, нет, нихуя не так, блядь. Бля, ну извини меня. Ну извини, извини. Чё ж теперь? Действительно не Ёбаный так. рот. Ну а куда мне его столько? Блядь, не отвернул. Как-нибудь посуду бы взял. Его слить. Так. Вставляю вот эту железку. Где она? Да. А теперь эту, да. Вот так она должна быть, блин. Во. Что, не попал? Нихуя. Вот этот. Да нет, так-то он попал вроде. В общем-то не надо туго его. Просто ну. Не? Попал. Ну вот теперь можно и качнуть его прямо здесь. А где насос? Ну, вот, в этой Где? стенке. Нахуй ты его в стенку. А куда мне его здесь везде навалено все? Вот здесь. Ну зачем мне он нужен раз в полгода? Где он включаться? А вот красная кнопка круглая. Вот это? Да. Сколько надо качать? Я не помню. Один и два где-то, вот так мне кажется, блядь, скоро. Включать этой? Да. Ну ты попробуй, что. Жесткий, блядь. Ну пойдем. Где колпак? Вот. Попасть вот теперь надо еще, блядь. Чтобы это втулка не вылетела. Да. Она ходит, вот попасть надо, блядь. Может фонарик взять мне? Да хуй, она сейчас светло, блядь, фонарь. А все равно там темно, поди внутри. Подшипник не лезет он. А? В подшипник не лезет, похож, да?
Подшипник не лезет. Ну, это же подшипник, он налазит. Туда же на втулку подшипник же налазит. Все. Вот, зашел. А нормально? Да. Обосрали все буквально. Ну сейчас не торчит. Ну нет, сейчас. Я вчера торчал прям, ё-моё. О, как раз болт смажется, бля. Они жаростойкую хуйню набили сюда. Они хоть тяжело заворачиваются. Ну, откручиваться зато не будет, ё-моё. Не. Ну почему так туго заходит? Ну и хрен с ним туго идет, чтобы не отворачивался. А? Куда его? Уберу потом, сложу все на место. Время комплект. На рыбалку брать с собой. Все. Пойдет? Да вообще отлично. Спасибо большое.